Ваш ребенок пошел в детский сад? Опасаетесь частых заболеваний? Проводите в сезон ОРВИ профилактику. Ежедневно после возвращения из садика промывайте ребенку нос солевым раствором. Поддерживайте в помещениях оптимальную температуру 22-24 градуса и влажность 50-60%. Проветривайте комнату регулярно и делайте влажную уборку. Гуляйте с ребенком на свежем воздухе, обеспечьте ему двигательную активность. Устраивайте ему водные процедуры.